Всем привет, меня зовут Николь. Я пришла на канал на площадку. Вот так кормить, мы уже покормили. Ну, так покормили уже, да. Они такие, у нас закончилось, они такие, Оля, все, я уходу съезжу. Без хлеба я с вами не смогу разговаривать. Хлеб закончился, ну и зачем мне нужно без хлеба? Да. Да, папа?